осень, лист кружится, падая, вдаль плывут седые облака, журавли унылой серой стаей машут нам прощально свысока. Осень холодом повеяла, лес снимает праздничный наряд, приуныл, как будто перед бурею, голоса в нем тихие, не звенят. Только я ничуть не унываю, вижу в этом Божью благодать. Если снова осень на пороге, значит, скоро жатву будем жать. В нашей жизни есть весна и лето. Осень также постучится в дом, но к кому-то с унынием и дождями, а к кому-то с увесистым снопом. Когда осень в дом твой постучится, не печалься о весне своей. Осень тоже радует цветами, осенью немало теплых дней. Не забудь лишь с самой ранней юности, в час, когда кругом сады в цвету, посвятить все силы и желания и всю жизнь свою отдать Христу. Тогда осень, как благословение, примешь ты из рук святых Христа. Песнь хваленья, песнь благодарения вознесут Спасителю уста.